Я сюда, я просто подкладываю. Маша, не надо такие большие, хватит уже. Я просто хочу на палку мне это поджечь, чтобы было весело. Чтобы у меня горело. Немножко. Тут горит листок. Ё-моё. Чё, мне достанется. Это так красиво. Тебе нравится вид огня, Маша? Тут просто листочек горит, это очень красиво. Вообще тоже Смотри, можно что у меня. немножко огня. Давай я сниму это, Петя. Держи палочку на одном месте. Угли. Я ищу. Вообще-то я тоже хочу, чтобы у меня горело. Да хватит ты подставь. Ну что? Ё-моё. Маша, не говорите слова каждый раз. Это же ругательство, Маша. Нельзя говорить это все время. Ладно, я понимаю, о чем ты говоришь. Слышите, люди рядом есть. Потому лучше не шуметь. Вау, смотри. Маша, аккуратно, не тыкай нам этой палочкой горящей. Наверное, мне нужно что-то по это. А то я вижу, что у Пети загорается, а у меня нет. Вот так-то. Нет. У меня горит. Смотри, пап. Я вижу. Вау. Петь, Горит. смотри, у меня горит как фишка. Горит, горит, а вскоре погаснет. Ну и что? А если я такую вкусу заведу, что вообще? Нет, лучше. Горит. У меня горит. Ну, От ничего, бревна ну, горит. Вау. Бревно захотелось. Вот, снимай вот это. Давай. Сейчас. Нажгу. У меня горит. Вот, догорается. Петя, не надо мотылять. Вот, видишь? Вижу, вижу. Палочка загрелась. Маша, убери. Убери. Ты мою палочку снимаешь? Смотри как. Я уже снял, да, снимаю тоже ее, в том числе. Сейчас я сюда поглубже. Пап, когда мы будем уже все жарить? Должно прогореть эти дрова и должны угли образоваться. Понятно. Можем пока заняться приготовлением, фольгу заворачивать. Давай будем приготовлением заниматься. Завернули куриное филе в фольгу и картофель в придачу. И посыпали сверху это пряностями для мяса. И будем это печь на углях в костре. Пап, а ты это говоришь нам или на камеру? На камеру, Маша. Ну и вам тоже, чтобы вы знали, что происходит. Да пусть там сбоку играется. Ты так Вообще-то огонь это для детей не игрушка, но для меня, да. А ты что, не ребенок? Петя, не кидай большие ребенок, палки. но Убери пока большую не буду греть палку. огнем пока что. Убери. Пока Нам не нельзя вырасту. большой костер делать. Мы ж попалим все, что мы готовим. Куриное филе, мясо. Не подпраздывай большие, хватит. Маш, хватит.
А то потом вынимать будет тяжело, да, пап? Сгорит все, что мы готовим, просто если будет Ага. большой огонь. Я маленьких веточек Наверное, подбросил. не знаю. Надеюсь, никто не... А можно, когда мы будем возвращаться домой, зайдем там на поле? На какое поле? Ну, там, Ну. где мы играемся, Пора приходим. экспериментировать. Ну зайдем, хорошо. Это штука Не, Маша, не горит? надо это бросать. Горит или нет? Плату с микроэлементами не надо бросать. А Мы- почему? потому что мы там еду готовим. Она вонять будет. Понятно. Не надо. Мы эту еду будем есть. А ты еще хочешь? Вот будет есть. Можно, когда мы приготовим еду, мы сделаем костер немного побольше, чтобы он горел. Ну попалим еще костер, когда приготовим еду, конечно. Пап, а там картофель и мясо еще остались кулькам? Нет, мясо мы уже готовим. А картофель 2 картошки еще осталось, 2 Это картофеля. хорошо. А зачем? Ну, сырой съесть, наверное, можно, верно? Нет, она не вкусная, да, пап? Да. Мы его здесь испечем в костре. Картошку можно просто в костер кидать и печь в углях. Ну, Маша, не поднимай искры, ладно. пожалуйста. Я этого не знал особо. Ладно. Но ты сделал все правильно, чтобы было честно. Ты можешь. Вы сидите, вы сидите. Хватит пулить. Вот, ну ладно. Тут, скажи, температура горячая. Давай, это мое, я тут раскапываю. Мое. Маша, не надо раскапывать. Не раскидывай угли, я же тебе сказал. Не раскидывай, Маша. Это, пап, очень красиво, да? Да, очень. Может, фоткаешь видео сразу, что оно вот так вот, эти еда стоит и костер. Может, фоткаешь? Что сфоткать? Костер? Вот это вот сразу одновременно. И что и еда на костре, костер. Ну, еду красивый. не видно, Маша. Мне кажется, можно Понятно. немного подложить. Разве что чуть-чуть в центре фольгу видно, когда горит. Подложить немного. Не надо подкладывать пока. Да, но думаю, он же происходит из-за огня, который внутри там. Да, из-за того, что не все частицы древесины сгорают, некоторые микроскопические частицы улетают вместе с дымом. Вот это все. Когда в огне все полностью сгорает, то дым даже и не образуется. А скоро еда Да, приготовится. скоро уже. Какие-то бессовестные люди скидывают обрывки старого пластика, обрывки старых проводов. Целая яма, заполненная вот такими вот проводами. Не проводами, а обрывками труб, которые растительные или что это. Такие вот трубы. Теперь с подсветкой. Такие вот трубы. Их тут целая яма огромная.
бессовестные люди поскидывали в лес, в это урочище, которое имеет заповедный статус, не скидывают сюда пластик. Ну вот они, трубы. Не знаю, кто это делает. Наверное, эта система какая-то ирригации была в каком-то коттедже или где. Непонятно.